фонарик поставил. И пошел нахуй до деревни. Дырку делать. А на пиле, короче, есть. Блядь. На пиле датчик Хова же есть. То, короче, если на скутер его поставишь, то у тебя, короче, света не будет. Тупо он заведется, но света не будет. Вечный огонь горит всегда. Какой это нахуй вечный огонь? Это залупа какая-то. Не, Макс, надо снизу нахуй сверху задувает. Азот. Я тебя погрею. Садись рядом. Это рыжик. Пыжик, блядь. Нет, это... Тихо ты, долбоёб. Потом будешь лысиком, нахуй, а не рыжиком. Вот сиди в толчке, блядь. Я сказал, в домик залез, там тепло. Слушай, отец завтра просыпается, здесь такой обжог вот так. Ну, и на дом все пошло. Кострище, блядь. Не Так, сын, пахан, твоя очередь. не сын свинище. Вокруг посмотри. Деревище растет. Кострище горит. Паша, не перди, да. Пахан, твоя очередь за дровами идти. Ты забери, стой. Эй, блядь. Вау. Пахан, ты сейчас задохнешься, одежда вся провоняет. Где был? Ночевал. Я за дровишками.